Величні храми, урочисто вбрані собори, ошатні каплички. Їх можна назвати нашими рятівниками від суєти. тут не метушаться, не сваряться, навіть не розмовляють вголос. Навіщо, коли і без слів, все зрозуміло? Чому душа так прагне завітати до цих культових споруд? Чому бринять струни душі, щойно переступаємо поріг храму? Відповідь очевидна, нам життєво необхідне відчуття благодаті Божої, яку дарують саме церковні святині. У Головному соборі Запоріжжя, архієрейському свято-Покровському храмі, за благословенням високопреосвященнішого Луки, архієпископа Запорізького Мелітопольського відбулося справжнє диво урочиста зустріч особливо шанованих святинь. Это необыкновенное посещение одной святыни нашего города, нашей епархии. Мы встречали на запорожье первом на ЖД вокзале, три святыни. С Черниковской области приехал чудотворный образ иконы Божьей Матери Толкская, Вот эта икона, которая центрально находится. Также мы встречали икону святителя Луки Крымского, которая приехала с Крыма, с мощами святителя Луки. І Печаївського кону Божематі з Печаєва, з Печаєвська лаври, якби три святині з трьох частей нашої України прибула к нам собор. Про кожну з цих святинь можна розповідати окремо. Всі вони є джерелом незбагненних див, які не піддаються раціональному сприйняттю. Та це й не важливо. Головне, що від святинь люди вже багато років отримують допомогу в житті. И чудодійні зцілення. С давних давен до храмов и святынь приводили хворох немічних, чтобы зцілилися. Помощь Божья всегда человеку нужна, государству нужна. А тем более в такие дни, когда наши украины переживают такие тяжелые события, которые не оставляют никого равнодушным. И вот эта мольба нас православных, к Божьей Матери, к Святителю Луке Крымскому, чтобы они помогли нам укрепиться в вере, чтобы мы научились жить в мире любви и согласия. Удивительно, но когда во время богослужения обращаются к Матери Божией или к любому четвертому образу, звучат такие слова. «И чтим образ Твой святый, им же точишь исцеление всем с верою притекающим». То есть, если мы с верой прикладываемся к этим образом, чудотворно, к мощам, то мы получаем просимое всем с верою притекающим. Вот я просто хочу, чтобы все с верой притекали к этим святыням, и чтобы несли эту благодатную святыню в своем сердце, к себе домой, в своей семье, к себе на работу, где трудятся все, чтобы мы жили в мире любви. Потому что Господь сказал, что Потому узнают, что вы мои ученики, если любовь и мир будете иметь между собой. Если нет вот этого единения, если нет мира, то мы проживаем напрасно эту жизнь. Так же и в государстве, так же везде. Мы должны стремиться к миру и к любви, в чем помогает нам, исцеляет наши душевные телесные раны, эти святыни, которые к нам прибывают. Кажуть ікони своєрідні двері, що кличуть нас в життя інакше, війти крізь них дають по нашій вірі, одних впускають, інших проводжають. Толгська ікона Божої Матері пройшла кількасотлітній шлях до нас, і тому її благодать здатна, так би мовити, зарядити цілющими властивостями навіть хустинку, прикладену до святого зображення. Чудотворный образ иконы Божьей Матери Толстой находится... Это первый список XVII века. Он находится у нас в монастыре в Нежине, в женском святоведенском монастыре, в 1998 в году. Это чудотворный образ, он очень ну, многим дает исцеление только с верой и с молитвой. Василий Михайлович, Одним з перших долучився до святинь і зізнається, що словами не передати ті відчуття, які сповнили душу. Святині запалили серце і спонукали до серйозних міркувань. Він переконаний, життя людини дуже цікаве і багатогранне. Кожного дня на нас чекає прекрасне, нове і незнане. Але наскільки сприймаємо все це, залежить від нас самих. Вот меня сейчас очень волнует такой вопрос и всех нас жителей нашей многострадальной Украины. Более двух тысяч лет назад Господь пришел Иоанна Крестителя, Крестителя Господа нашего Иисуса Христа. Он в то время все везде проповедовал: люди, покайтесь, примиритесь с Богом, любите друг друга, и тогда мы будем жить в мире. Но, к сожалению, этот вопрос до сих пор актуален. Живем все как лебедь, рак и щука, к сожалению. Одни доказывают свое, другие свое. А надо слушать Господа, служить Ему. И мы будем тогда жить в мире, в благоденствии. А чтобы это все получилось, надо детишек приучать к молитве с самого раннего детства. И тогда дети, родители привлекут к Богу. І все буде хорошо, душа за природою своєю християнка, казав християнський богослов Тертуліан. Які б життєві не гаразди нас не торкалися, ми звертаємося до Бога з молитвою, покаянням за допомогою, благословенням, подякою. Тут наодинці з образами святих відчуваємо особливе піднесення. люди ищут чего-то, чего-то ищут. Искать не надо, Господь призывает, обращайся к Нему, правильная вера. Почему православная? Правильно славить Бога. Вот это все отсюда и начинается. Некоторые говорят, она самая тяжелая. Она не тяжелая, только надо прийти к ней. А если с детства готовить ребенка, то в это вообще идет хорошо. Я от недавно смотрел какой-то фильм по интернету в России. В общем, едет на пароходе батюшка с другими батюшками. И здесь остров на речке. И капитан с моряками говорят, давайте заедем, здесь три старца живут, давайте их проведаем. Заходят к ним, а их три, уже пожилые мужчины лет по 70. И они уже там давно живут. Живут, чем Бог пошлет. Ну, сном рыбой питается. Моряки им тулупы привезли. И вот говорят, а как вы молитесь? Ну, они как молятся к Святой Троице. Вас трое и нас трое. И все. Понимаете, они больше ничего не знают. Только так. Ну, их батюшка научил отче наш читать. И потом мы ехали а потом смотрят крики, что то зовут. Смотрят эти старики, старцы бегут по воде. Говорят, подождите нас. У него глаза на лоб полезли в этого батюшки. Я говорю, 50 лет молюсь, но что по воде ходить, я такого не могу. Вот какая вера. Они говорят, еще расскажите, как нам правильно молиться. Он говорит, молитесь, как вы знаете. Господь всех принимает. Вот это вот все, вот это идет. Это духовная радость, вы понимаете, вот когда приходишь, душа поет. Ну, правда, один батюшка в газете «Летопись православия» прочитал, говорит, все иконы, которые у нас, если не чудотворные, это по нашей вере. Если мы верим, значит, поможет. А верить как? Ну, вот человек болеет, уже все прошло, нигде ничего не, по не помогает. Оставится только Бог. Вот человек принял решение вот приложусь к этой иконе, Господь мне поможет. Так, Господь и поможет. А если идешь, че-че или или, то это мы и получим. Только вера, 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 вера. Вы знаете, у нас, я подсчитал, что за 4 года, как Владыка Лука пребывает на Запорожской кафедре, у нас это 17-я святыня. И достаточно такие значимые святыни, и благодатные иконы со многих мест, и чудотворные образы. Поэтому Связано это с тем, что нам нужно духовно питаться. И в такое время, когда скудение веры, скудение любви, оскудение добра между людьми, вот это, знаете, как показывает, как маяк, который указывает человек, ты сбиваешься с пути. Вот, смотри, тот ориентир, которому ты должен следовать. Конечно, это очень хорошо, что посещают нас такие святыни. Очень хорошо, что мы совершаем крестные хода, Що ми какби освіщаємо ту землю, на якій ми живемо, на якій ми знаходимося. Це очень важно для всіх. Люди ходили і ходитимуть у храм. Сюди їх вабить не лише особливий таємничий світ, що досягається за рахунок церковного співу, акустики, полум'я свічок та лампад, образів святих. Головне. Що спонукає приходити сюди знову і знову, це усвідомлення того, що храм це дім, де тобі завжди раді, бо тут живе сам Господь.